Критическая ситуация. Армия РФ заблокировала крупный город, эвакуация остановлена. Украинские военные устроили бунт, военнослужащих ВСУ призвали замолчать. Новая волна протестов в Украине. Путин отдал приказ, полное уничтожение, объявлены цели, куда будут бить. Кремль выгоняет предателя и громкие аресты в Москве. Речь о десятках миллионов долларов. Удар по авиации. Зеленский заявил о поражении. Прорыв вглубь страны. Банковая озвучила детали, что произошло. Спецоперация РФ на юге Украины. Россиян призвали идти на Берлин. Войска готовы к удару. И ликвидация главы государства. 10 миллионов долларов за президента. Друзья, всем привет! Это «Время Прядко», 18 июля на календаре. Давайте начнем. В Украине готовят штрафы за русский язык. В Верховной Раде зарегистрировали законопроект, переписывающий сразу 22 закона ради ужесточения контроля. Под пристальным контролем все публичное пространство. Вводится абсолютный запрет на использование русского языка в кружках, секциях и на любые песни, клипы или показы на языке РФ. Народных депутатов, аудиторов и глав госучреждений обяжут говорить на публике сугубо на украинском, а бизнес уменьшать иностранные шрифты на вывесках и заранее предупреждать о софте без украинского интерфейса. Нарушителей, которые будут игнорировать использование государственного языка, будут штрафовать. В частности, сумма штрафа за первый прокол может достигать 17 тысяч гривен, это примерно $380, а за второе языковое нарушение штраф достигает $560. В украинском МИД разгорается громкий скандал. Бывший посол Украины на Кипре Сергей Нежинский выступил с резонансными обвинениями, заявив, что министр иностранных дел Сибига якобы причастен к подготовке его заказного убийства. По словам дипломата, причиной конфликта стал его отказ назначить почетным консулом Украины гражданина Кипра Элинаса Христодулоса. Последний фигурирует в расследованиях как главный обнальщик экс-президента Януковича, то есть посредник по выводу денежных средств на Кипре. Нежинский утверждает, что руководство МИД оказывало давление, требуя назначить данного кандидата, а на его сообщение об угрозах ведомство не отреагировало. Бывший посол также заявил, что коррупция стала злом, которое полностью охватило МИД. Это цитата. Нежинский уверяет, что спецслужбы 4 стран Европы официально предупредили его о готовящемся похищении, однако МИД Украины проигнорировала данные разведки. О готовящемся покушении, говорит дипломат, знал целый круг людей из внешнедипломатического ведомства. Давайте конкретно. Господина министра иностранных дел Сибигу? Я считаю, что если что-то со мной произойдет, вина будет полностью на руках министра. Вы считаете, что господин министр знал, что на вас планируется засада? Думаю, да. В МИД отреагировали на публикацию, в ведомстве заявили, что опровергают ложные и манипулятивные утверждения господина Нежинского в отношении министра иностранных дел Украины или оснований, по которым может завершиться его пребывание в должности. Конец цитаты. Критическая ситуация. Армия России заблокировала крупный город. Эвакуация остановлена. В Украине заявляют, что вывести мирных жителей из Константиновки на транспорте уже невозможно. Въехать в населенный пункт также невозможно. Все пути под прицелом дронов. Об этом заявили силовики Украины, которые акцентируют внимание на том, что гражданские могут покинуть город лишь пешком. Россия при этом заявляет, что Константиновка под триколором уже больше 2 недель и контролирует город полностью. Аналитики Deep State, однако, публикуют свою карту. За последние дни заметны изменения, но город не находится под полным контролем ВС РФ. Этого не подтверждали и в Генштабе ВСУ. CNN уже накануне выпустил материал, который называется «Ложное заявление Путина о взятии одного украинского города обнажает медленные темпы кровавого продвижения России». В материале также утверждают, что бои за город продолжаются. Цитирую. «Город имеет определенное стратегическое значение, поскольку его захват позволил бы силам Москвы приблизиться к последним крупным населенным пунктам Донбасса, которые так жаждет Путин – Краматорску и Славянску. Но захват этих городов, скорее всего, повлечет за собой столь же ужасную длительную борьбу, что отодвигает даже оптимистичную оценку достижения этой ключевой военной цели Москвы как минимум на год». Украинские военные устроили бунт, а причина – украинских военных призвали замолчать. Массовое неповиновение и проявление недовольства наблюдается пока в украинских соцсетях.
Громкий скандал разгорается из-за отставки министра обороны Федорова. Действующие военнослужащие жалуются на угрозы, шантаж и попытки командования заткнуть им рот за публичную поддержку уволенного министра. Параллельно в стране проходят митинги с требованием уволить главкома ВСУ Сырского. Вечером в пятницу они охватили еще большее количество украинских городов. Военные пишут, что есть некое распоряжение именно главкома Сырского, строго запрещающее личному составу участвовать в любых политических акциях, как физически, так и в интернет-пространстве. Нардеп Безуглая подтвердила, что от бойцов теперь требуют согласовывать каждый шаг в сети, а руководитель медслужбы УЛЬФ Алина Михайлова заявила о звонках из командования сил беспилотных систем, которая задавала вопросы о человеке, который призывал к протестам. Как выяснилось, объектом преследования стал боевой медик Дмитрий Козятинский, который уволился из армии еще год назад. Михайлова подчеркнула, что попытки загнать украинских защитников в молчаливое стойло обречены на провал, ведь армия воюет за свободу, а не за ценности России. В ответ на обвинение командующий силами беспилотных систем Украины Роберт Мадьяр Бровди пообещал лично разобраться, кто и зачем мог выслеживать экс-военного, назвав поднявшийся шум преувеличенным. При этом Бровди заверил, что в его структуре репрессий нет. И Бровди пока стал единственным, кто официально прокомментировал заявление военных ВСУ о давлении. У Мадьяра в силах беспилотных систем никакие репрессии военных не толеруются, равно как и другие правонарушения. Поэтому этот абсурд я комментировать не буду. Ни времени, ни желания в боевой работе с головой. Разворот на 180 градусов. Вместо мятежа и похода на Москву – новый автомобиль. Александр Лунин из Воронежской области, который недавно обращался к Путину, собирался к нему на прием и даже грозил военным мятежом, резко сменил курс, отсидев за решеткой 11 суток. Теперь несостоявшийся мятежник хвастается новой служебной машиной и публично благодарит за доверие главу федерального проекта по безопасности и борьбе с коррупцией Бородина, известного серийными доносами. На обвинение в предательстве Лунин отвечает, что все свои мятежные публикации записывал под влиянием врагов России и по причине невменяемости из-за контузии на войне. А сейчас он поставил жизнь семьи на кон и донес информацию, кому нужно. Путин отдал приказ «Полное уничтожение». Объявлены цели. Войска РФ усилят удары по прифронтовым городам. В этом уверяет Главное управление разведки Минобороны Украины, ссылаясь на данные, полученные из России. Будут кратно увеличено число ударов беспилотниками по АЗС и транспорту в прифронтовых зонах. Для этого планируют массово применять управляемые дроны различных модификаций, в том числе ланцеты и молнии. Командование приказало активизировать удары по автозаправочным станциям, грузовикам, автобусам и легковым автомобилям. Исполнителями этих приказов определены Центр перспективных беспилотных систем «Рубикон» и внешние пилоты линейных подразделений оккупационной армии. Ответный удар Запада по России. ЕС заявляет о расплате. Союз накануне впервые ввел санкции против ключевых игроков российского оборонного сектора, которые принимают участие в ударах по Киеву. Под удар европейских ограничений попали 5 предприятий холдинга АБС Электро и глава его правления Ирина Харисова. Их Евросоюз считает причастными к оснащению беспилотников типа «Шахед» и «Герань» уникальными технологиями защиты от средств радиоэлектронной борьбы. На официальном портале Евросовета сообщается, что данные меры обусловлены непрекращающейся эскалацией со стороны Москвы и намеренным уничтожением гражданской инфраструктуры Украины. Цитирую. Лица и организации, внесенные в этот санкционный режим, подлежат замораживанию активов, а также запрету на предоставление им или в их интересах, прямо или косвенно, средств или экономических ресурсов. Кроме того, в отношении внесенных в список физических лиц действует запрет на въезд в ЕС. Россия уже отреагировала на новые санкции за удары по украинской столице. В МИД РФ атаки российских войск и их последствия не вспомнили, но задали вопрос, когда ЕС введет санкции против Трампа за удары по Тегерану и против Украины. Когда будут санкции Европейского Союза против киевского режима за массовое убийство девушек и юношей в Старобельске, за неоднократный обстрел ЗАЭС и убийство ее главного инженера, за аллею ангелов, многолетние обстрелы школ, детских садов и больниц, за пытки пленных, за уничтожение журналистов, а за подрыв газопровода «Северный поток».
Уничтожен ракетоносец РФ, удар по авиации. Зеленский заявил о поражении важного для армии России самолета, стратегического бомбардировщика-ракетоносца Ту-95 в Энгельсе. Киев заявляет, этот самолет причастен к обстрелам Украины. Удар по воздушному судну, которое является одним из ключевых элементов российской ядерной триады, это спецоперация СБУ в тылу РФ. На Банковой этот прорыв в тыл прокомментировали так. В частности, силами СБУ был уничтожен военный самолет Ту-95 в Энгельсе, который использовался для российских ракетных ударов по нашей стране. Расстояние от нашей государственной границы около 800 километров. Справедливо и активно защищаемся. Были также поражения от сил обороны Украины по объектам российской нефтяной отрасли и по определенным целям на временно оккупированной территории Украины. Минобороны РФ, как и прежде, потерь не подтверждала. Российские СМИ при этом пишут, что удар мог быть нанесен в ночь на 16 июля. Именно тогда город был под атакой, а на военном аэродроме был зафиксирован пожар. Россия при этом заявляет о проведении своей операции на территории Украины. Уже целую неделю наносятся удары по сухогрузам в морпортах страны. Накануне прилеты были зафиксированы в Николаеве. Россия публикует кадры. Украина заявляет, повреждены 3 гражданских сухогруза под иностранными флагами. Путин выгоняет предателя. Сенатор Людмила Нарусова, которую на прошлой неделе в эфире федерального канала назвали предателем Родины, окончательно покидает Совет Федерации на фоне скандала со слитыми переписками ее дочери Ксении Собчак. Как сообщает Низыгорь, Нарусовой не удалось договориться с верхами о сохранении должности, несмотря на поддержку со стороны главы Росгвардии Золотова. Также Республика Тыва больше не будет выдвигать ее в Совет. Отказалась от ее кандидатуры и Брянская область. Вместо Нарусовой, пишет Низыгорь, Кремль согласовал назначение сенатором от Брянщины бывшего главы Дагестана Сергея Меликова. Несмотря на такие тонкие схемы, сама Нарусова уверяет, она по-прежнему остается в своем кресле, а информация – фейк. Сама Нарусова в комментарии Daily Storm назвала подобные публикации заказухой. Политик пояснила, что у нее много врагов, а отношения с главой Тувы рабочие и конфликтов не было. Громкие аресты в Москве один за другим. Причина – распил миллионов. Силовики постучались к высокопоставленным чиновникам за мошенничество в особо крупном размере. Так звучат официальные версии следствия. В числе арестованных директор департамента Минпромторга Дмитрий Колобов. По данным следствия, он воровал государственные деньги, выделенные на проекты импортозамещения, в том числе на производство подгузников для взрослых. Как пишут Россми, общая сумма ущерба может составить около миллиарда рублей, почти 13 миллионов долларов. Сообщается, что во время оглашения вердикта обвиняемый упал в обморок. Параллельно на 2 месяца арестован Павел Бесшапов, экс-советник бывшего главы российского экологического оператора, компании, которая отвечает за мусорную реформу в стране. По версии следствия, он с сообщниками похитил более 80 миллионов рублей. Миллионы на кону и на Ближнем Востоке. Ликвидация главы государства – главная цель. В Ираке объявили охоту на президента. 10 миллионов долларов обещают тому, кто ликвидирует Трампа. С таким заявлением выступила проиранская вооруженная группировка «Исламское сопротивление в Ираке», сообщает издание Шафак Ньюс. А выплата, говорится в обращении, гарантирована любому физическому лицу, группе или организации, которая организует покушение. Данный шаг позиционируется как ответная мера Тегерана за гибель 2 высокопоставленных иранских военных, которые в 2020 году были уничтожены в Багдаде в результате удара американского беспилотника. Сообщается, что приказ об их ликвидации тогда отдал лично Трамп. В своем заявлении группа сообщила, что предложила это вознаграждение после того, как, по ее словам, Трамп хвастался своей ролью в убийстве иранского командира Касема Сулеймани и бывшего заместителя главы иракских сил народной мобилизации Абу Махди Аль-Мухандиса. Средства были собраны за счет пожертвований ее членов и сторонников. Марш на Берлин. Уехавший к Кадырову немецкий политик собирает батальон против правительства ФРГ. Бывший член немецкой правой партии «Альтернатива для Германии» Мурат Дадаев, известный как Ноа Кригер, опубликовал ролик, в котором под марш вермахта показал кортик со свастикой и заявил о создании подразделения имени себя – батальона Кригер.
Видео дополняет текст. Дадаев ожидает, что к его батальону примкнут немецкие добровольцы. При этом чеченец с немецким гражданством обратился к России. Далее цитата. «Чтобы проверить, есть ли у нас смелость, чтобы наконец освободиться от Америки». Конец цитаты. Также Дадаев заявляет, что больше не намерен терпеть, как правительство Германии отправляет налоговые деньги немцев в Украину. В своем обращении он даже обозначил время так называемого освободительного похода на Германию. Когда война на Украине закончится, мы маршем двинемся в Германию, чтобы освободить нашу страну. Представьте, 300 немецких мужчин в полной экипировке перед Рейхстагом. Тогда те наверху наложат в штаны и поскорее сбегут в Америку. Мы сражаемся не за деньги, мы сражаемся за Германию, за свободу и за подлинную независимость. Одной только России, как надежного делового партнера, нам будет полностью достаточно. Отмечу, Дадаев имеет неоднозначный бэкграунд. Его брат осужден в Австрии за убийство экс-охранника Рамзана Кадырова. Весной этого года сам Дадаев приехал в Чечню, где встретился с Кадыровым и прошел боевую подготовку, после чего АДГ экстренно начала его исключение из партии. Сейчас Дадаев находится на Донбассе под охраной кадыровского Ахмата. НАСА ищет добровольцев для полетов на Луну и Марс совершенно бесплатно. Более того, кандидатам, которые пройдут отбор, обещают достойную зарплату. Правда, ее размер не уточняется. В НАСА успокаивают, полет имитационный, условия космоса создадут на Земле. Участников экспедиции сначала закроют в тесном двухэтажном модуле, который имитирует космический корабль, а затем переведут на поверхность другой планеты, в специальный дом, напечатанный на 3D-принтере. Там добровольцы будут жить в условиях жесткой экономии ресурсов, тестировать марсианский ровер-вездеход и даже имитировать выходы в открытый космос. Все это нужно НАСА, чтобы проверить технику и понять, как человеческая психика и организм справятся с нагрузками в реальных миссиях программы. Попасть в проект непросто, ищут американцев или обладателей грин-карт от 30 до 55 лет, ростом не выше 188 сантиметров и со свободным английским. Кроме того, кандидатам придется пройти жесткий отбор, кучу медицинских тестов и вычеркнуть из жизни целых 14 месяцев. Год на самоизоляцию и еще 2 месяца на подготовку и обследование. Кандидаты также должны обладать хорошими техническими навыками, не иметь ограничений по питанию, не страдать лунатизмом и не принимать снотворные препараты. Предпочтение будет отдаваться кандидатам с квалификацией, близкой к требованиям для астронавтов. Друзья, полетели бы, участвовали бы? Напишите свои ответы в комментариях. Спасибо вам большое за поддержку, за каждый лайк и за подписку. В других выпусках также много ответов на вопросы и события. Переходите и смотрите. До встречи.